ребятки, извините, то, что я закончила чуть-чуть запись, чуть быстрее, потому что у меня там мобильный не сработал. Ну, давайте продолжим. Я промотала с этого момента. Продолжим. Тут у нас такой красивый мистер Побег. Блин, мне вот этот мир как-то понравился. Я даже забыла то, что родители там что-то замышляют. 10 минут спустя. Шоу было просто невероятно. Мужские удивительные мистер Побинский. День мне очень понравилось. Я рада, что слушайте королеву мистер Побинский. С удовольствием выступит для тебя. И тогда... Да, ты захочешь. Вот, а почему мама теперь серьезная? Я не знаю, ребят. Кажется, она что-то затеяла. А вы, ребят, что думаете? О, стрелка. Опа. Это потрясающе. Я опять хочу туда попасть. Как странно, я не могу найти ключ. Он был у меня в кармане позже. Ага. Я ничего не могу найти. Ключ уверена, что моя мама его спрятала. Так, понятно. Раз мама его спрятала, ну окей. Так. Что за... Давайте. Где ты спрятала ключ? Он в безопасном месте, и не хочу, чтобы ты тратила время на фантазии про дверь. Понятно. Вот это. Что, на завтрак? Ну ладно, я не буду идеология. Я буду встать. Так, мы пришли. И что-нибудь здесь куда? Возможно, я буду... Ой, господи, какое место страшное. Что я сделала? Вот стойте. Что это за ключ? Может, подключить эти двери? А зачем мне ее открывать? Зачем мне ее открывать, ребят? Этот ключ не откроет эту дверь. Понятно. Погоди, нам еще не открыт этот ключ. Или могу зайти в комнату родителей. Шикарно. Не смешно. Наверное, вот тут мама тут гладит. Понятно. А может, она хочет выпустить? Давайте сейчас ее выпустим, короче. Так, давайте. Ползи, червячочек мой. Ой, гадость. Гадость какая. Не надо. Не могу его посюда. Что это такое? Я не поняла, чего кот? Я не поняла. Туда, сюда. Угу. Окей, я запомнила. Так. Ну, в принципе, знали, а где ключ тогда? А где ключ-то? Помогите. Не могу найти ключик. Опа, на, а я как нашла, где ключик лежит. Не уверена. Раз, два, три. Четыре, сюда. Раз, все. Пробуем. И раз, два, три. Я получила ключ. Боже, какой. Что Каролина там делает? Каролина, ты не делай такие лица, пожалуйста. Ты меня прям пугаешь. Вот так, ребят, сегодняшнюю игру пройти. Так, шикарно. А теперь вопрос через мгновение. Шикотос. Мама. Ой, мама. Вау, мишка. Дорогая Каролина, мисс Пинки мисс Форсибл пригласить тебя к себе после того, как ты покушаешь. Они подготовили спектакль в твою честь, не пропусти. И тут пс. Как только ты закончишь ужин, входная дверь откроется, и ты сможешь выйти, твой друг тоже будет в театре. Значит, Заки тоже будет в театре. Ну окей. Съем. И что дальше? Ой, достала. Хорошо, нормально. Так,
себе одну пироженку оставила. Наверное, другу. Что тут кот делает? Так, ну не выйти. А погодите, а что тут кот делает? Стопы! А что тут кот делает? Ага, понятно. Так, ну фильтр. Он куда там исчез? Ага, сюда убежал. Да. Я не буду читать диалоги, я буду скачать время. Я хочу вам всю игру показать. Понятно, потом спрошу. Ну что, погнали? Погнали. Вау, красивые две. Вау, а ну-ка давай. Что? А как тут надо? Контролер очень злой, особенно если хочешь войти без билета. А где он билет-то возьму? Ладно, сейчас поищем. Сейчас. А где я его возьму? Чтобы я дальше не боюсь поставить фонарики. Вау, прикольно. Ну только где? Как билет? Ладно, сейчас я приостановлю видео, надеюсь, я его найду. Сейчас сразу. Я догадалась, что тут надо делать. Оказывается, не надо было искать вот тут. А я дура такая, тут искала тут. Я, конечно, знаю, что это дополнение, я ничего там не сняла, тем более до конца. Ну, погнали. Так, у меня вроде билет есть. Здравствуйте. Сейчас остановились сюда. Да. Ну, спасибо. Наконец-то хотя бы увижу центр. Давайте сейчас посмотрим представление. Нравится музыка, сейчас я не буду. Я молчу. Они прям тут все... Почему у меня стенки не испортятся поза глазами? Не понимаю. Ребята, пацаны, я не понимаю. Я хочу вас называть и ребятами, и котятами, потому что вы мои котятки. Ну, я же кошка, конечно. Поссорились, как всегда. Ничего себе. Куда? Все? Я так закончился? О, Господи. Я сейчас замолчу сейчас на этом моменте. Почему? Они худые. Господи, а что с ними сделать? Подожди, они на самом деле были молодые? Так, куда? Я сразу. А что, а если я не попала бы? А если не попала? Что было? Раз, два. А где Королина? Падай, Каролина! А, в смысле? А что надо? Куда? Что? Для приземления нужно что-нибудь мягкое. А что? Где я вам подушку возьму? А, может быть, они должны... Так, ну-ка, я сейчас попробую. Попала, ребята. Я попала, ребят. Так, все, сосредоточились. Я теперь знаю, что надо делать. Так, сейчас приготовились. Раз, два. Оба. Я справилась. Так, ну окей. А что это за таблицы? Очки. Так, возвратились. А чё Вайби такой грустный? А чё Вайби такой грустный? Может, это не понравилось. Так.
Минуточку. Так. Что? Нет, вот это я точно откажусь. Вот это я точно. Так, пожалуйста, напиши ответ выйти. Молодец, Каролина, ты выжила. Тогда... нет. Это же друзья немного пьют. Ага, это не друзья, оказывается. Ты думаешь, почему фото? А я думаю... Ага, семейных инструкциях. Они все сработали на этих инструкциях? Блин, музыка жуткая, блин, мне уже страшно уже. Так, я больше не хочу давать мне эти порты. Ой, все. Ой, блин, я тоже огорчусь сейчас. Ребят, это очень страшно. Хотя, если вам тоже страшно, то, пожалуйста, напишите в комментах. Если у меня комменты, конечно, включится, потому что они... Господи, что с бать? Что с папой происходит? Господи. Кевин теперь не разрешает мне говорить. В смысле? Она не такой. Он тоже хочет послушать. Только, погоди, давайте сейчас. Я хочу... Козаки, зачем мне он тут? Я сейчас могу поползти. Давай. Вот, давай, сейчас, открывай, давай. Дверь закрыта? Что? Я не поняла. Ну ладно, я иду в сад. Так, быстренько. Ну, тут четко, давай сбежим просто отсюда. Кот, давай сбегаем, все отсюда. Я в другой мир. Все, всем пока, я в другой мир. Мирим? Что? В смысле, ребят, тут мир заканчивается? Почему там было исчезло там белое? Почему белый фон? Ребят, хотят, может, чтобы не перегает. Так, я бегу. Нет, а как? А как мне можно дать телепортировать? Погодите, как мне сюда телепортировать? Ребят, мне страшно, ребят, музыка такая страшная тут. Напрягайте. Давай, кот, помогай мне. Ты мой единственный помощник. Без пули. Ты тоже не работаешь. Что-то крыса. Это, оказывается, крыса не мышь? Что? Это подделка была? А что там зайчики? Так, а что там зайчики у нас тут были? Так, я зайду, я не трогаю. Я ничего не трогаю, я просто отсюда. Все, уходим отсюда. Мне уже страшно. Мне уже страшно представить, что будет дальше. А где кот? Блин. Господи, я не хочу это. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне кажется, я вот о чем-то думаю. Ну давай, что? Ему же надо писать. Это, пожалуйста. Чего? Как это возможно? Чтобы дерева хватало. Чтобы победить злое дерево, ты должен найти его слабую сторону. А вот почему этот камень нужен. Выдержи в глаз дерева. Внимание! Пока. Вверх. Быстрее выпустить с этого мира такого. Давай. Спасибо. Это очень страшно, вообще как-то есть. Так, должно сработать, ребят. Хотела горчицу. Давай! А чего ты ее закрыл? Только не хочу ее.
Ну ты ведьма, ну ты... Так, все, бросаем тут кубку и берем. А как вот? Открываем. Дети, призраки? Что тут? Какого гадного шпиона ведьма? А пози, позволь, пишет пуговица. А зачем вы это сделали? Зачем вы это сделали? Блин. Зачем вы это сделали? Нет. Я не понимаю, за что это сделали. А кто мне выбрать по мне? Куда? А я могу? А я могу? А может она не заперла, просто закрыла? Не могу выйти. Сантиц. Беда. Я за запись, что ли, играю? Ребят, я еще за кого мне испугалась? Типа, за маму еще или за кого еще? За кого мне еще? О, лопатка мне, наверное, пригодится. Пригодится. Погнали, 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 погнали. А может тут... Ага, я, кажется, поняла. Это делается. Разматываем эту девочку. Ставься. Берем лестницу и на другую. Давай, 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 давай. Надо спасти Каролину, пока ей не пришили пуговицы. А тут, наверное, надо было копать. Давайте сейчас. Вот так. Вот так вот. И вот так. Эй. Ну все, птица попалась. Да, вот веревочку. Ребят, мне страшно, пишите в комментариях. Мне страшно катать. Мне катать страшно. Так, я чего то ключ нашла. Может, вот эту двери? Есть, сработало. Так, ой, не туда прибежала. Так, надо в зеркало. Оказывается, зеркало волшебное. Так, блин. Я вот экономлю, ребят, чтобы запись была чуть больше, ребят. Так, ладно. Прекратите быстрее. Каролина, дорогая, это ты? Погоди, а что надо делать? Погодите-ка. Вот так я открыла. Что надо? Заки, ты идешь со мной? Опа, мне, кажется, попали в ловушечку. Все, родители ее будут. Злая ведьма не даст тебе легко уйти. Надо действовать с большой осторожностью. Ага, мне прийти в портной на этот момент меня сохранили. Ну окей, я уже замкнута. Так, ну надо что-то сделать. Так, надо там таймер, оказывается, сейчас. Так, я поняла, что надо делать. Опа-на. Так, здесь. Мне кажется, надо было створено. Ну, так, может быть. Через мгновение. Шикарно! Фу! Есть! Бежали! Ну что? Сейчас шарахну. Кто позвонил? Это Зайка. Зайка позвонил в звонок. Ну-ка, сейчас я буду... Так, что делать? Так, а куда? А мне помочь? Ладно, давайте найдем... Нет, давайте сначала мистер Попинский пойдем. Нормально, он так и не вернулся. Окей. Мистинг, не спортсбол. У меня проблема. Большая. Так, а ну-ка, поехали. Что они мне дали, ребят? Да, что они мне дали? Кот камни. Видите, слайм какой-то. Ну, давайте с котом. Хотя он тут не разговаривает. Угу. Так, у меня уже 20 минут.
Сейчас еще четвертую часть надо еще. Оказывается, снимать еще. Да-да-да. Я теперь могу через 2 входа. Окей. Ну давайте сейчас смотрим, он говорит там. Как? Как это возможно? Сначала Кора была с зеркалом, теперь... Слава ведьма, ага. Сейчас я тебе покажу, как избежать моих родителей. Все, ведьма. Ты меня разозлила. Так, все. Быстрее тебе. Все, открываем дверку. Так, мы убрались с новостям. Убран. И все. Таракан, кстати. Я так и знала. Из ее, а как я теперь выберусь? А как я теперь выберусь? Куда? Куда ты его втащила? Куда ты его втащила? А я могу убежать себе еще раз? Закруто. Ай. Ну, блин. Блин, ребят, не так жутко просто веревку перестала. Ага, убийца наставил. Собираем игру. Так, монопольный шахматы. Игра поиск. Давай теперь продолжим поиск. Так, давайте, я хочу все видео снять. Всю игру хочу посмотреть. Покажу на свои глаза. Это дорога. А куда ушла? А куда? Так, куда они ушли? Куда все ушли? Может, они тут все? Нету. Может, они тут сидят? Дверь открылась. Мама открыла дверь. И что мне делать? Сейчас, ребят, разберусь. Я, наверное, сейчас что-нибудь вспомню. Ну что, ребят, я нашла приборы глаз. Родители. Давай, вот я нашла. Так, тут надо, так. Я сообразила, что тут надо делать, но я не все так. Вот там. Шарик, я не нажимаю. Ты проиграла. Что? Чтобы спасти своих родителей и вернуться домой живой и невредимой, надо быть хитрее, чем ведьма-паук, а также быстрее. Что надо сделать? А может на секретную дверь то есть открыть дверь и все? Вот, дверь. Сейчас приготовились катать. 4 минуты. Вот тут они. Да, есть куда. Так. А что где? Опа-на. А что они такие сделали? Ага, тут все то же самое. А что я делаю не так? Мне нужно здесь кота, наверное. Давай, я не взяла. Теперь возьму так. Ох, надо еще быстрее все это делать. Ой, нет, пожалуйста. Я доказала. Все. Отпускайте меня домой. Мисс Лав, так сказать. То есть не мисс Лав, а вот какая-то мисс Изабель какая-то. Сюрприз. Давай. А что надо? Быстрее.
оказывается, а что надо, а что? Бу-бу-бу-бу. Сейчас надо это делать быстрее. Ладно, до 27 сейчас. Еще до 20 еще поснимаю, потому что мне очень интересно, как игра закончится. Я так не знаю, как игра закончится, ребят. Это какой-то кайф, ребят. Так, аборт. Так. Быстрее. Давай. Шикарно. И шикарно. Ну, блин, успели. А что надо? А погоди. Фух. Так, стой. Господи, что-то морда такая страшная. Так, что надо? Ну закрой. Так, шикарно. А тут выключил надо. Ой, ес. Нам повезло. Так. Повезло, освободились. Ладно, ребят, каналы тут. Так. Что они сказали? Ладно, до 28, я уже не знаю. Мне хочется узнать, чем дело кончится. Как это возможно? А что надо сделать? А что? А куда? А где? А что? Где? Таймер? Куда? Так, давай сейчас сюда. Ага. Нельзя. А куда? О, камень. Наверное, сюда. Давай. Ага. Давай. Камень. Открывай. Так, сейчас. Что? Открывай. А зачем я ключик сюда положила? Я ведь сейчас забыла. Провалилась открывай. Ладно, давайте сейчас узнаем, что делать. А потом уже будем... мы даже следующий сделаем. Окей, будем снимать большой ролик до 28. Это было такое интересное. Окей. Шикарно! Шикарно, ребят, мы узнали. Это кто? Это кто? Погодите. Это кто? Это кто сейчас был? Какая-то девочка? Я же точно привязали. Я-то дура такая, блин. Следующим утром. Все собрались соседи. Все такие тут собрались. Мистер Бабинский откачал свой живой кисть. Ты куда? Как? Ну что ж, ребят, всем спасибо, кто был на этом видео. Всем удачи. Всем пока.